За принесені чесні дари Господеві помолимось. День чисті серцем, вони Бога побачить, блажені миросім. Як зараз кажуть, чому Господь не зупиняє війну, а чи він її розпочинав? Але є подвиг віри в нас з вами. Ми йдемо, воюємо за нашу землю. І плачем кожен не них хоробрий войн, глибоко в душі, а зовні юнак ще любов до коханих стимулом. Виде на собі не дає відступити багато. Наших загинуло, але страху нема. постоянный обстрел. Для меня этот праздник значит какой-то символ единства всех жителей города. И, и для того, чтобы показать, что Мариуполь – это Украина, и Мариуполь – украинский город, которому нет места для ДНР. В 11 часов ночи подожгли помещение, здесь находился волонтерский центр, тут собирали вещи для военнослужащих, форма, обувь, палатки, рации, бинокли и дальше распределялось здесь по блокпостам для наших военнослужащих. Но по предварительным данным разбили одно окно, закинули туда несколько бутылок горячей смеси, что и вызвало возгорание помещения. А есть какие-то версии, кто это? Ну, у нас версии, мы не, мы не следственные органы, у нас могут быть только какие-то частные версии, в плане того, что есть очень много людей, которым не нравится то, что мы делаем в городе, что мы активно высказываем свою проукраинскую позицию и поддерживаем военнослужащих. То есть, наши версии такие. Что это? Бомба. Вот это? это а как она срабатывает? На на детонатор. На детонатор. Это, да. а, угу. Вместо этого вставляется детонатор. 7 килограмм эквивалента. И проводочек, и. То есть фактически мы находимся на территории, на той зоне, которая не подконтрольна ни одной из властей. С одной стороны, с одной стороны идут войска ДНР, с другой стороны идут войска национальной украинской армии. То есть, следовательно, здесь, в данную минуту, действует комендантский режим с 8 вечера до 6 утра. Никаких движений, никто не должен как бы, перед и ходить. С этой горы они начали стрелять первые. А, не начали. ДНР не начинала. Эти два раза выстрелили, а те как влупили по ним потом. И они как стрельнут, и снаряд упал на стену. Лагерь разбитый, ДНР. Ага. Вот. А по селу стреляли, вот, блин, даже с этой стороны, с той стороны вот эта Брестская крепость, или как ее назвать, не знаю. Ага. Оттуда летела на село. Они, получалось, не долетали до ДНР, и падали нам в село. Они действительно ну, понимают, что персональный личный уровень бойцов не очень высокий, поэтому брали такое общем войсковым наступление. Ну, таким типа, там пару БМП, там танк, такое, короче. Там, где, ну, вот на ближнем бою очень много зависит от слаженности бойцов понимания того, что надо делать. А такое общее войсковое наступление, ну, там все примитивно. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам в і прости нам провини наші, яке ми прощаємо, будуватцям нашим. І не веде нас у спокусу, але визволи нас у Духа.